Всем привет, меня зовут Татьяна Масловская. Я решила показать видео, как на Binance можно перевести внутренний перевод. Ну и если, например, тут есть два варианта, смотря с какой платежной системы вам будут переводить деньги. Если же у вас перевод идет с внешнего кошелька, с другого, не с Binance, нажимаете кошелек, нажимаете спотовый и нажимаете купить. Вот желтую кнопочку. Выбираете валюту, но, как правило, пользуются больше USDT. Выбираете USDT, выбираете сеть Tron TRC20, потому что с этой сетью меньше всего берется комиссии, если переводить с других ресурсов. И вот он, адрес кошелька вышел. Этот адрес кошелька нажимаете на квадратики, копируете, отправляете человеку, который вам будет переводить, например, с Payeer. Или, может быть, еще с какой-то другой платежной системы. Если же у вашего человека есть Binance, то вы заходите в счет пополнения. И вот здесь есть кнопочка Pay. Нажимаете Pay. И вот он у вас сверху на желтом фоне написано «Мой Pay ID» 208 379 040, 9 цифр. И рядом с ними два квадратика. Нажимаете эти квадратики и отправляете человеку. Если вам нужно переслать кому-то деньги, заходите кнопочку «Отправить». Можно взять 4 варианта. Можно отправить по почте, к которой привязан Binance у вашего партнера или получателя. Можно отправить по номеру телефона. Можно, если вы выбрали номер телефона, то, соответственно, выбираете страну, которой принадлежит тот человек, которому вы отправляете, и вписываете дальше номер. Либо вы выбираете Pay ID. Соответственно, вставляете вот эти 9 цифр в это поле. И человек уже, соответственно, получит на свой внутренний ID Pay на счет пополнения. Или вы можете взять Binance ID. Binance ID находится вот здесь. Выходите, когда полностью на главную страничку, домик внизу. И наверху, в левом верхнем углу, человечек. И вот он, ваш Pay ID. Сверху, возле названия вашего кабинета, 9-значный номер. Этот номер вы отправляете человеку. То есть есть 4 варианта, как перевести деньги без комиссий. Первый вариант, который я показала, он в любом случае подразумевает $1 комиссии как минимум. Но хотя если вы пересылаете через, например, Payeer кошелек, то Payeer забирает больше комиссий. Поэтому учитывайте то, какую сумму ваш получатель получит при отправке. Пользуйтесь, делитесь этим видео.